Наша жизнь как один миг, мгновения тают, словно лед. Не опоздай, прошу, успей любить, ведь шанса повторить может и не быть. Не опоздай, пока есть свет в окне, пока любовь еще горит в тебе. Не опоздай сказать, обнять, понять, пока еще не поздно наверстать. Дорога жизни, серпантин судьбы, не дай ей сбросить